Мы нарушаем модали, у нас тут э, 104-ричный хипстер да. зеркал интернету. До речи, ты уже проташивалась э, Мало того, я уже с ним даже переписывалась сегодня, потому что говорила, что в стартап шоу мы об этом будем рассказывать. Mm -hmm. Нам действительно интересна его история и мода. А все, знаете, случилось совершенно нежданно-негаданно. А мужчина, парень, даже я бы сказала бы, по имени Антон. Он mm -hmm. одевается просто очень интересно. Он одевается э, на его взгляд абсолютно нормально, следит за модой. А, просто тобто любит выглядеть розуме, круто. Так? Абсолютно верно. Юнтер Антон Крабенхофт Я как раз взяв и прославился на весь интернет. Его побачили дизайнеры, побачили столисты и сказали, так, это икона стилю. <laughs> uh, ну, что, треба будет також намотать на бус а что на инши частины тела, для того, чтобы одергаться а Я же, надеюсь, смаком... что в 104 года ты будешь выглядеть точно так же, какой-нибудь крутой блогер сфотографирует тебя, 104? а ты будешь с троточкой. Я доживу. Кушка-кукушка. а кукушка. Ha ha ha. У Сан-Франциско открылся ресторан... ресторан. Ресторан, не за баром, не за рестораном. А, и это, и там можно користуватися если и замовлять еду в У этого ресторана жодного официанта и жодного ні. одна людина є там. Да, человек, который помогает разобраться в работе с интерактивными панелями. Все дело в том, что клиенты в этом ресторане оформляют заказы с помощью тачскринов, а готовые заказы уже забираются из специальных ячейчек, которые встроены в стену. На коробке там написано имя заказчика, информация о весе блюда, о его калорийности, о составляющих Гороскоп. ингредиентов, о гороскопе. Жарты, гороскопа там нет. Но чем прикольный этот ресторан, что действительно только одна людина працює, а все другие приходят, и за моему картки все розраховується, все там натапали, и в результате забрали, и никто вас не турбует. Но вы не думаете, что вы там сможете вдоволь объедаться бургерами, поскольку это исключительно вегетарианская кухня, на данный момент в ресторане существует набор из всего 8 блюд, которые не включают м'ясо, Тим часом переходимо до наступних наших зірок. Тепер вже українського походження і темпераменту. Отже, страшне слово під назвою треккі. Треки? Трефінг. Трек-треки. Трефік. Треки. Трефік. Трекки. Трек Сленг яких-то серфінгістів. <laughs> you are so tracky, Там, типу, ти такий, там екстремальний чувак. Це новий стіль музики видуманий вони... Малазійськими тінейджерами. Коли робляться аранжування, є треки, їх є багато. Не один трек, а два треки. <гум> у нас в клубах грають треки, а в Естонії грають треки. Тот, хто заїкається, говорить, у мене треки класні, Слушайте, друзі. Все, що має що, що є цей, доріжки це є треки. О, бої, ти бачила це взагалі. Будь ласка, розкажи нарешті цим. С этим зеркалом еще такая треки. Да, да, да. Это поклонники, которые фанатеют от Стартрека, и во всем мире они именно так и называются. Час разорвать шаблон. Новый бомбично-кокосовый нескафе в одном представляет микс креативных выноходов, фантастичных гаджетов и кульных IT-проектов у стартап-шоу на М1. Так, у нас тут интересная вещь, а самая разумная куртка. Да, и между прочим, Сань, вот это то, что нам просто с тобой необходимо. Куртка на все случаи жизни, в которой находится, по сути, э, визуально, она абсолютно похожа на обычную, но она магическая, именно потому, что с ней можно вынести полностью все, что находится у тебя в офисе Стики и дома. Карманев. Итак, смотрите: помимо всяких кармашков для очков, гаджетов, всяких разных планшетов, есть еще и там супер прикольные темы, как, например, надувной воротничочек, который э, вы можете специально раздувать в момент, когда вы выезжаете куда-то надолго. В общем, куртка на все случаи жизни. В ней также и находятся и беруши, и очки, э, которые могут вам помогать спать. Вот такие вот разные классные, интересные шапочки, которые также приспособлены. И эта куртка вам помогает жить активным э, образом вид жизни. вид ветру, вид солнца, захочая вид воды, то то до шо, захочая виду все. А компания собрала больше 7 миллионов на Кикстартере, и теперь вообще из, из необходимых 20 тысяч. То есть, видимо, что здесь Люди посчитали, что жить таким образом активным ⁇ это круто, это достойно, это очень интересно.